Друзі, вже стоїть, бачу питання, хто буде лідером нації і кого потрібно буде обирати в президенти. Ну, як завжди, я кажу, що, ну, це не я кажу, це наші батьки-прадіди казали, що з гімна і палок човен неможливо зліпити, бо він розвалиться по, по дорозі, по ходу розвалиться, розумієте? Тому набирати зараз, як говорять, Розумкових, Тимошенків, Порошенків і всіх інших. ну... Это дурня. И в подтверждение этому я хочу, чтобы вы послушали Андрея Пелиховского, который говорит про Тимошенко. А я прокомментую, друзья. Дорогие друзья, следующий кандидат президента. Тимошенко Юлия Владимировна. Ну, что касается Тимошенко, могу сказать сразу. Я лично сталкивался несколько раз с ней. Дважды она становилась премьер-министром, дважды должность, которую я занимал, была продана, и дважды меня уничтожали. У нее при ней, знаете, когда она говорит, она и ее команда, мне просто смешно. Были такие у нее народные депутаты, Сенченко и Вележанские. Так я вам расскажу один из эпизодов. Когда в очередной раз она пришла премьер-министром, то ко мне приехали ее Сенченко и Вележанские, нардепы. Я тогда занимал должность начальника Евпаторийского морского торгового порта. Вы знаете, что мне было сказано? Мама прислала с тебя 200 за вход, как они сказали, и 200 в месяц. Это для того, чтобы я был начальником порта, для того, чтобы я грабил порты и так далее. Я, естественно, отказался. Меня, как говорится, без обоснований взяли и уволили, как это делала Тимошенко. У нее вообще вся команда ростовщиков ничем не отличается от э, Разумкова. У нее тоже близкие подруги расстают, раздают деньги в валюте по 10% в месячной под расписки. Говорят, что надо пополнять партийную кассу. И то, что очень много пабликов сейчас появилось о том, что... Вот Ванга сказала, что следующий президент Украины, женщина, она ну, ведет порядок. Это очередная манипуляция Тимошенко, она за это платит, как и за рейтинги. Рейтинг у Тимошенко на сегодняшний день полтора процента. Могу сказать, что такие как Тимошенко, Порошенко, они должны сидеть в тюрьме и будут сидеть. Если Тимошенко не сбежит с Украины, то наша партия силов нации, когда придет к власти, это неизбежный будет сегмент что мы ее посадим. И, возможно, даже членов семьи, которые замешаны в коррупционную схему. Точно так же, как и ее муж Александр Тимошенко. Так что так, Юлия Владимировна, до свидания, политика. Лучший вариант – это 90% от награбленного сдать фонд государства, 10% фонд детей, и тогда мы вас отпустим. С вами Андрей Пелеховский. Слава Украине! Почули, Та ну це факти, цих фактів мільйон. І це вже втомлює. А знаєте, що саме страшне? Це те, що нам намагаються втюхати. Просто втюхати те, що сидить тут 30 років. Друзі. Ну невже ми, українці, свідомі українці, які 10 років війна йде, друзі? Четвертий рік повномасштабна війна. Невже ми не навчилися? Невже нам сюди не прийшло і сюди? Що не потрібно це нам. Ну, не потрібно це все ну, що 30 років гнило. Друзі, ну що це таке? Скажіть мені, будь ласка, поясніть, може я чогось не розумію. Тому буду використовувати і надалі відео про так званих запланованих уже президентів, які нам хочуть втюхати, щоб всі знали і бачили. І... Прошу вас, пишіть, кого ви бачите. Тільки, будь ласка, не, не потрібно тих, що 30 років при владі. Вони точно не потрібно. Вони себе вже проявили.